Птицу фиксируем со спины. Сложенные крылышки у нас должно быть. Да, Арчи. Так вот. Сейчас мы его послушаем. Возьмем мазочек на микоплазмоз и орнитоз. Да. Арчи, давайте послушаем. Аускультацию птиц производим возле груди с правой стороны. Прослушиваем. С левой стороны прослушиваем. Прослушиваем воздушные мешки в брюшной полости. Также можно здесь и сердце послушать. Так. Ну, чтобы послушать легкие, это надо слушать со спины. Но нам пока легкие не нужны, дыхание у нас чистенькое. Сейчас мы Арчи спеленаем как младенца, чтобы нам можно было спокойно с ним работать, да, Арчи? Берем смывы на орнитоз и микоплазмоз. Они, в принципе, берутся одинаково. То есть берется смыв из глаз. Угу. Так, подожди, не вылезай. Из глаз. Берется смыв из носа. Тихо, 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 почти вылез. Да. Угу. Угу. Так, сейчас Арчи это немножко прикрою. Вот так вот, да. Так, чуть повыше. Так, а тут у меня уже почти вылез. Ну и также берется смыв из твердого неба и горлышка. Так, тихо, спокойно. Для этого нужно зафиксировать нам клювик. Вот, фиксируем клювик, зажимая его под... Давай, открой, Арчи, вот так вот. Под нижнюю челюсть. Открой. Вот так вот. Тихо, спокойно, Арчи. Угу. Под нижнюю челюсть. Берем мазочек с твердого неба. Вот, с твердого. И сразу с горлышка. Вот. Все, Арчи. Тихо, почти вылез. Так, сейчас мы тебя перефиксируем. Спокойненько. Вот так вот. Вот таким же образом берутся мазки на орнитоз и на микоплазмоз. С вами был доктор Чубыревский.